привет, с вами Бен. И сегодня я хочу вам показать такой интересный мод на кемпинг. Кемпинг означает так, когда ты живешь в палатке, ну или просто путешествуешь. Ну я не знаю даже как объяснить. Ну давайте рассмотрим сам мод. Нам добавляет этот мод палочку. А нужно для того, чтобы поставить палатку. Палатка успешно поставлена. Чтобы сделать вокруг него дрова, или как это там называется, нужно просто взять в инвентаре вот такой вот блок или бревно и вот такой вот и расставить. Так, вот это уберем, вот это уберем. И он у нас получился довольно-таки крутой. Ну это место, где будет стоять палатка. Хотя она уже стоит. Чтобы сделать костер, нужно взять вот это вот и поставить. Костер поставим, чтобы зажечь его. Для этого нам, конечно же, понадобится зажигалка. Тыкаем на костер зажигалочкой. И вот наш мод. Давайте перейдем в выживание. Рассмотрим крафт. Так. Рассмотрим крафт. Это палочки. Крафтится он из одной дискеты. Или как это называется. А как крафтить дискеты? Для этого понадобится порох и железо одно. Вот так он ставится. Как крафтится эта палочка, вы уже видели. Даже повторюсь. Редстоун, 4 железа, вот так вот. И дискета. Дискета вы знаете, как крафтится. Все готово. Теперь как крафтится костер. Костер крафтится у нас также. Как крафтится вот эти вот бревна. Бревна сперва нам надо найти. Но я не могу их найти. Сейчас, подождите-ка. Так. Где же они? А, вот одно бревно. Так оно крафтится. Понадобится один темный дуб, и вот это вот скрафтится. Но все-таки круто получилось это все. Я думаю, вам понравился этот мод. Подписываемся на канал, ставим лайки. И всем удачи, всем пока.